Девочка лежала. Она уже была почти мертва. И тут пришла мама, ничего не заподозрив сперва. Но потом она в ужасе заплакала. И поскорее позвонила в скорую. «Алло, скорая, дочка погибает!» И побежала им открывать, хныкая. «Она там!» — показав в комнату, сказала девушка. И все побежали туда. Она лежала, а доктора уже подходили к ней. Они ее взяли и потащили. И уехали в больницу. Ей было плохо, она лежала. Врачиха приходила уже. Она подошла к ней и завязала ей горлышко бинтиком. И одела ее в теплый халатик. Потом отошла. И новый клиент. Это ее мама. Маму тоже понесли до палаты. И положили ее рядом с дочкой на другую кроватку. И забинтовали ей глазик.